Ну, после чего получилась вот такая красота. Белый матовый потолочек. В ванной комнате 6 светильничков. GX53 беленький, классический. Термоцоколь здесь у нас. 17-ваттные лампочки холодного освещения. Это у нас вытяжка здесь. По периметру вставочка. Молдинг. Бомба, видно, здесь чуть сложность была, но мы справились возле трубы. И вот здесь такой наворотик сделали. Вот тут у нас расширитель стоит. За полотном грамотно вот так обошли. Аккуратно. Бомба, вид. Это с включенным светом. Эта вытяжка у нас заработала, загудела. Бомба, мат.